Добрый вечер. Добрый вечер. Я из города Кривой Рог, а вы откуда? Город Новосибирск. О чем хотите поговорить? Да не знаю, зашел на людей посмотреть может, кто умный попадется. Угу. Украину не ставил специально. Не ставил. Не ругаться не ни с кем, да. Яс. Кривой Рог, это же родина президента вашего, да? Да. Если не ошибаюсь. Так и есть. Днепропетровская область. Да. Ну, город такой, не маленький, да, у вас, по-моему? Больше пол, с полмиллиона или больше? Больше, больше. больше. Где-то 1700. 750 где-то так. Ну, Понятно. сейчас, наверное, даже больше, с учетом беженцев, то много приехало. Понятно. А как обстановка у вас там? Ну, война. Ну, к вам, ну, вы же как бы не на линии фронта, подальше, да, по-моему. У Я нас понимаю. вся Украина линия фронта. Летит везде. Я имею в виду боевые действия. Не рядом, Говорю, Ракеты, беспилотники летят везде. А, ну это, понятно. Понятно. Угу. Вам тоже долетают, да? Ну конечно. Если до Львова долетает, то по всей Украине долетают. в принципе Украина тоже вон до Татарстана долетает. Ну, к вам в Новосибирск, наверное, точно еще не долетает, а до Татарстана конечно. до Татарстана уже долетают, до Петербурга долетают, вот в этот где там в Выборге, вот что-то там взрывалось. Ну Украина тоже, скажем так, наращивает свои возможности. Ну печально, а что хорошего? Два братских народа воюют. Нет, не вы знаю. не, вы наверное неправильно трактуете то, что происходит. Не два братских народа воюют. Если вы уже так хотите характеризовать, ну что братские народы, это один братский народ напал на второй братский народ а не два братских народа. Вот, знаете, россияне хотят приуменьшить, наверное, степень своей агрессии. Вот вы отправную точку обрезаете и констатируете факт, что сейчас воюют две страны, да? Нет. На, на, это, не надо смо... на это надо смотреть по-другому. Вы агрессор, вы нападаете на Украину, а Украина себя защищает. Поэтому не два братских народа воюют, а э, э, жертва пытается защитить себя от агрессора. Вот это будет более правильно. Вы отправная точка. Вы отправную точку с какого периода считаете? С 2014 года. Я, например, да, с 14 ну, даже да. с конца 13-го начались вот эти народные пляски на площади независимости. Эти народные пляски к вам никакого отношения не имеют. Это внутреннее дело Украины. Ну я понял, но эти народные пляски вот, имели последствия, которые привели Еще к раз ситуации. Еще раз говорю, на внутреннее дело Украины вас не касается. То, вот что... Нет, я же вам... Что? Я же вам говорю, отправная точка, именно с этого начались события, которые привели к, нынеш... к нынешней ситуации. Вы так не считаете? Подождите. То, что у нас внутри страны происходили разные процессы. Как это повли... как, вернее, какое это имеет отношение к тому, что Россия оккупировала, а позже аннексировала Крым? Ведь на... Первое, первый акт агрессии был-то в Крыму, Российской Федерации. Правильно, вот именно пошло после этого, когда вы в начале 2014 года, у вас, ну, не вы именно, я имею в виду, у вас сменилось. Вы свергли законно избранного президента, правильно? Нет. Был совершен антиконституционный. Анти нет. Нет. Ну как нет? Ну, так. Так само как есть. Так само как да только нет. Ну как это да только нет? Ну я не понял. Хорошо. Кто сказал? давайте по-другому. Кто сказал, что это был антиконституционный переворот? Вот вам об этом кто сказал? Ну, потому что я вижу, когда законно избранный президент, когда его свергают, ну, грубо говоря, у вас произошла революция, правильно? Ну, Вы как называете? Что нет. Над... Что должно произойти, чтобы антиконституционный переворот назывался антиконституционным? Ну, когда на площади проходят митинги, потом, когда начинают нет. избивать ОМО... ОМОНовцев, избивать хламом? Нет. Нет. Я сам родом из Киргизии, я это прекрасно это знаю. У нас тоже две революции было таких похожих. Поэтому я, для меня это очень знакомая ситуация. Вам, подсказ... вот этот... вам подсказку дать. Да, зачем мне подсказку? У меня свое мнение. Нет. Я его... Ну, вы, я понимаю, что у вас есть свое мнение, но вы заблуждаетесь. Я вам могу подсказать, в чем вы заблуждаетесь. Почему вы считаете, что я заблуждаюсь? И вот я, например, взрослый человек, мне 45 лет, я, счит... я не считаю, что я заблуждаюсь. Я тоже не, я, ю... я, наверное... я тоже не я юноша, считаю... и мне 45 лет. Кому? Вам? Да. Ну, мы с вами ровесники. Мы с вами ровесники. Почему? Почему вы считаете умнее себя умнее меня? Я ну, не вот считаю тоже... себя, смотрите, ни в коем случае я себя не считаю умнее вас. Зачем вы вместе со мной говорите? Это очень плохая привычка, потому что мы начинаем друг друга не слышать. Вы мне задали вопрос, я вам отвечаю, я закрываю рот, вы можете или отвечать на мой вопрос, или задавать свой следующий вопрос. А когда я говорю, вы только можете меня так сбивать с толку, а смысл? Ведь я же нет, я просто я пытаюсь говорить, вы меня перебиваете тоже так же. Нет, Поэтому. вы Хорошо, вы да? меня спросили. Еще раз вам говорю, я себя не считаю умнее вас, но я руководствуюсь аргументами, а не своим видением чего-то там непонятного. Вот смотрите, в 1993 году Российский Конституционный суд вынес решение, что указ президента Ельцина номер 1400 был неконституционный. И то, что он расстреливал из танка э, парламент, э, где погибло там около 170 человек, э, это был конституционный переворот. Это решение было Конституционного суда вашего. А теперь скажите мне, кто назвал действия, происходящие в Украине, антиконституционными и конституционным переворотом? Я вас слушаю. То есть вот вы смотрите, вы отклоняетесь от темы, хотите меня заболтать. Ну хорошо, будем назвать, Хорошо, 2014 год не будем говорить антиконституционный. Будем как, скажем просто, переворот произошел, правильно? Нет. Мы просто отдельно отошли. Законно избранный президент был отстранен от власти. Не был отстранен. Насильственным путем, да, ему была... Не угроза был отстранен, жизни. говорю. Была угроза жизни для него, ему пришлось бежать. Было дело. ОМОНовцев, милиционеров, полицейских избивали, убивали? Нет. Было так? Жгли покрышки, там беспорядок? Нет, говорю. Беспорядие. Все было тихо, мирно? Нет. Э -э давайте я вам напомню, вот вы меня спросили, я вам скажу. Э я прекрасно видел это все по телевизору, я Вид все это видел. Видели. Замечательно. С чего все началось, если вы видели по телевизору? Ну, там вышли демонстранты, хотели как бы... Путь в Европу, окно в Европу. Давайте по-другому. Давайте по-другому. Другой... По Давай. по Вам это поможет разобраться. Кто первый нарушил закон? Не знаю, кто там первый нарушил. Как же вы думаете? Я так, я так далеко не, не углублялся. Я просто хочу подвести к тому, вот видите, мы отклонились от э, из, изначальной темы разговора. Вы ну, пони понимаете, цель. в таких вещах э, надо всегда вот... Опять возвращаемся к нашему первичному разговору. Вы говорите, вот война между братскими народами. А я вам говорю, нет, надо смотреть, откуда все началось. Кто был зачинщик, понимаете? Вот, как говорится, я пер... так... кто первый нарушил закон? Вот смотрите, я начал вам говорить, вы сказали, какое отношение имеет. Вот смотрите, я о по последствиях хочу Давайте. Вам сказать. Произошел переворот. Не, Не было, было переворота. Иноповедь. Хорошо. Янукович убежал? Убежал. Это правильно вы сказали. Поменялось, сменилось. сменилась, правильно? Нет. Ну, как нет? Как нет? В... С украинцами... Нет. В государстве источником, вернее, в государстве власть. Какие вы знаете ветви власти? Перемкнулся. Перемкнулся, чувак. Не вывес, Не вывес. слабый Киргиз слабый. бачите, ну, проти логіки дуже важко. Принаймні, гарний співрозмовник. Він там намагався трошки мене перекричати, але дивіться, коли йому даєш логічне пояснення, що і як відбувався, йому це не подобається. Це дуже не, не контактує з його. Баченням ситуації. Він, йому ж то розказали про інакше. Інше. А тут дивіться, виходить не так, як він думав всі 10 років, як це відбувалося. Не витримав, переключився. Дуже хотілося б, звісно, з ним продовжити розмову, але злився. Добрий вечір. Добрий. Ви не родственник Боярського. А вы белого, да? Как, какого белого? У ну, фамилия есть такой, белый. Mm. О чем хотите Фактически поговорить? Тоже. О победе Украины. Еще пока не рано о ней говорит. Ну вот, победите вы Россию. Что будете делать? Жить, жить, как и жили. Как? Что? Как? Жить как, и, как жили. и жили. Как жили. Ну, так как, как раньше жили? жили. Как раньше жили. Ну, вот э, как с 91 по 2014, пока не началась война. Как как вы жили? А говорю, пока не началась война. Нет, я говорю, как вы жили, по 91 по 14. Да как-нибудь жили, как жили. Как? Ну, расскажите мне. Я хочу. Ну, подавить. вот, в отличие от России, у нас дефолта не было. Э, у вас же в восьмом году, да, вроде дефолт был. Нам, э, например, довольно таки самодостаточно мы жили нам например америка да, нам например америка ножки нет, буша нет, не нет, присылала нет, нет, нет. Я не про америку я не про америку так америка вас от голода спасала а нас не спасала у нас все было а в 98 году даже вам зерном помогали вместе с казахстаном и америкой опять же той самой покупали да, да. не вы не покупали а? мы, ну, вам, вы, без... То... мы вы, вам без мы вам без вы, вы не говорите подождите про вы про себя скажите. Так еще раз говорю мы вам безвозмездно без давали вы не покупали нам украина казахстан и америка дали вам зерно не чтобы ври, вы пожалуйста не ври пожалуйста З... найдите информацию не было. найдите информацию в интернете я... вы найдите. вы я это, нашел, это что не было без было я про вас спрашиваю как вы жили вы мне... так На еще раз те тебе... вам говорю жили хорошо вы даже вам как? успевали Там помогать вас Давайте жили посмотрим. хорошо даже вас как? от голода спасали вы не спасали, не ври. Я говорю, жили давай хорошо, так. вас ты от голода не вред, спасали. Не ладно уже, вам... 140 миллионную страну вы процветающую Прошло, от голода спасали, жизнь. вас газом кормили, а вы нас Газ чем газом Я кормили? Вас. Я вас. Ну, вы, -то как -то как -то вы знаете вы этот как -то э... вы Гитлер, ну, тоже, Гитлер тоже в сорок первом газом кормил. Слушай, давай не будем про Гитлера. Давай ты. Ты с Гитлером тоже дружил, да? Что ты Гитлера вспоминаешь? Не, просто говорю, Гитлер тоже газом кормил. Но Америку вспоминает, Евросоюз вспоминает. Ты про себя-то вспомни. Так что вы, я здесь? говорю, мы вас, пом вас да кормили, помогали вам. Да ничего вы нам не помогали. Так а вы же ездили Потому в Украину за дешевыми продуктами. Кто ездил? Вы видели сейчас, какими слезьми белгородцы плакают? Вот такие слезы льют. Говорят: да, а вы... говорят мы раньше ездили в Украину за качественной пищей, а сейчас не можем. Можете, да? Говорю, белгород. Зачем мешите вы вместе со мной ваши... говорите? А что вы мне тут хрень какую-то несете? Я про вас спрашиваю. Так вы меня спрашиваете, Плачет. я вам отвечаю. Вы говорю, вас вы кормили. Вас кормили. Радуетесь, что ли? Вас кормили. И вы что? свое дешевое это, вы дешевое зерно. Кормили, вы зачем вы вместе со мной говорите? Че вы нервничаете? Зачем вы врете? Я ж про вас так вы раз, проверьте мои вы слова. Для себя. Проверьте для себя. мои что вы делали? Для себя да. жили потихонечку. Или на подачку жили. Жили, говорю, Развалили потихонечку. Тихонечку промышленность развалили. До 14 -го года развалили все. Я понял. Что мы все развалили? ждали, когда Америка вам что-нибудь... Да это, да, это да, вас и ножками и Буша спасали это, от голода. Когда, когда вы богатые 140-миллионные да, из голоду заворачивались. Вам же ж зерно отправляли. Вам же ж зерно отправляли, кормили. Белгородцы вот такими слезьми плачут. Говорят, мы раньше спокойно через украинскую границу ездили, покупали качественные дешевые продукты, а сейчас нас пичкают вот этим соевым маслом. Или каким они. Э, каким вы там маслом их э, пичкаете? А? Не стыдно вот этого. Белгородцев считай, бы да, пожалели. Вы зачем Белгородцев вторая, бомбите? Вторая Вы зачем Белгородцев бомбите? Вы зачем Белгородцев да? бомбите? Это ваше Майдана? Что вам надо? Достижение Майдана. Нормальное достижение Дружим Майдана. Трусики, кастрюля на голове, война в стране, Крым ушел, Донбасс ушел. Это Нет, правы. это они не ушли. А вы это, называете это называется это, это называется, есть, окупиров... это, это это называется временно оккупированные территории. Вы же меня спросили, что мы будем делать? Мы будем получать ваши репарации за эти деньги, будем восстанавливать э, территории. Вот к вам ездят, едут вот эти гастробайтеры, они же к вам перестанут ехать, потому что вы будете снова нищими. А за ваши денежки, за ваши денежки мы будем нанимать э, э, гастробайтеров, чтобы они восстанавливали то, что вы разрушили. Понимаете? <плес> Понимаете? Говорит, что хочешь. А то ты дивы. Чем вы, чем вы занимались? Кормили Россию. Не, ну, але насправді, дивись, 94-й рик. Ножки Буша їм возили від голоду, спасали. 98-й рік. У них був дефолт, у нас не було. Я почав працювати на заводі з 96-го року. Ще пам'ятаю, першу свою зарплатню отримав в тисячах, ну там мільйони були, це тисячі. А наступну вже зарплатню я отримав в гривнах. От. Курс був один до. Курс був 1 долар коштував е, гривна 80. Ну. Ну, я, я б не сказав, що великі зарплати були, але тим не менше, ну, жили потихеньку, потихеньку. М. Каже, чим би займалися? Жили ще й в 98 му році е, Росію від дефолта спасали. Е, мені здається, е, ну, Америка передала 1,5 мільйона тонн зерна. Україна передала півтора мільйона тонн, і мільйон Казахстан Без, ну, безвозме, ну, задаром віддали, щоб вони продали це на своїй внутрішній біржі і наповнили бюджет, цей, щоб виплатити ну, пенсіонерам пенсію, яку вже я не знаю, скільки там, півроку не виплачували. А він каже: як ви жили? Ми ну, нормально жили. І далі б жили. якби... А якщо ще взяти під увагу, скільки Росія вкладала, от вона вкладала, вона ж ну, пенсіонерам не було за що платити гроші. А, от, наприклад, щоб натискати на Україну, вона в це багато грошей вкладала. То в 2000 році почала з цим з, з островом Тузла там насипи робити, щоб його ну, визнати своєю територією, щоб трошки русло змінити цього, ну, протоки Керченської, то на, ну, на війни в неї завжди гроші були. На, це, на Чечню. Ну, от. На війні в неї завжди гроші були. А він мене питає, що ми робили.